Самсон, ну почему? Почему ты открыл холодильник? Сейчас стоишь, что-то у меня просишь. Ну зачем ты открыл холодильник? Зачем? Ну и чё? Чё ты у меня просишь? Мордаха хитрая. Чё ты у меня просишь-то? Ну что ты у меня хочешь? Зачем открыл холодильник? Ну, тебе это нравится, да? Вот. Зачем? Воровка! Зачем ты открыл холодильник?